Константин Константинович Романов. Я балуюсь судьбы, уж с колыбели богатство, почести, высокий сан, к возвышенной меня манили цели, рождением к величию я призван. Но что мне роскошь, власть и сила? Не та же ль беспристрастная могила поглотит весь мишурный этот блеск? И то, что здесь внешностью нам мстило, исчезнет, как волны мгновенный всплеск. Есть дар иной, божественный, священный. Он в жизни для меня всего святее. Ни одно сокровище вселенной не заменит его судьбе моей. То песнь моя, пускай прольются звуки моей души в сердца толпы людской. Пусть скорбного они врачуют муки и радуют счастливого душой. Когда же звуки песни вдохновенной достигнут человеческих сердец, тогда я смело славы заслуженной приму неувидаемый венец. И пусть не тем, что знатного я рода, что царская во мне струится кровь родного православного народа, я заслужу доверие и любовь, но тем, что песни русские, родные, я буду петь немолчно до конца, и что во славу матушки России священный подвиг совершу певца. Слухи были глупые и резкие. Кто такой, мол, Есенин Серега? Сам суди, удавился с тоски, потому что он пьянствовал много. Да, недолго глядел он на Русь голубыми глазами поэта. Но была ли кабацкая грусть? Грусть, конечно, была, но не эта. Версты всей потрясенной земли, все земные святыни и узы, словно б нервной системой вошли в своенравность есенинской музы. Это муза не прошлого дня. С ней люблю, негодую и плачу. Много значит она для меня. Если сам я хоть что-нибудь значу. Гой ты, Русь моя родная, хаты в ризах образа, не видать конца и края, только синь сосет глаза. Как захожий богомолец я смотрю твои поля, а у низеньких околиц звонно чахнут тополя. Пахнет яблоком и медом по церквам твой кроткий спас, и гудит за карагодом на лугах веселый пляс. Побегу по мягкой стежке на привод зеленых лех мне навстречу. Как сережки прозвенит девичий смех. Если крикнет рать святая, кинь ты, Русь, живи в раю, я скажу, не надо рая, дайте родину мою. Пахнет рыхлыми дроченами у порога в дежке квас. Над печурками точеными тараканы лезут в пас. Вьется сажа над заслонкой, в печке нитки попелиц, а на лавке за солонкою шелуха сырых яиц. Мать с ухватами не сладится, нагибается низко. Старый кот к мохотке крадется на парное молоко. Квохчет куры бестолковые над оглоблями соки. На дворе обедню стройную запевают петухи, а в окне на сене скаты от пугливой шумоты. Из углов щенки кудлатые заползают в хомуты. Утром в ржаном закуте, где золотятся рогожи в ряд, семерых ощенила сука, рыжих семерых щенят. До вечера она их ласкала, причесывая языком, и струился снежок под талой, под теплым ее животом. А вечером, когда куры обсиживают шесток, вышел хозяин хмурый, семерых всех поклал в мешок.
По сугробам она бежала, поспевая за ним бежать. И так долго-долго дрожала. Воды не замерзшей гладь. А когда чуть плелась обратно, слизывая пот с боков, показался ей месяц над хатой. Одним из ее щенков в синюю высь звонко глядела она скуля. А месяц скользил тонкий и скрылся за холм в поля. И глухо, как от подачки, когда бросят ей камень в смех, покатились глаза собачьи золотыми звездами в снег. Тихо в роще можжевели по обрыву. Осень рыжая кобыла чешет гриву. Над речным покровом берегов слышен сизый ляск ее подков. Схимник ветер шагом осторожным мнет листву по выступам дорожным и целует на рябиновом кусту язвы красные незримому Христу. Тогда еще в этом году, в августе месяце, исполнится 100 лет с момента расстрела 25 августа. С момента расстрела Николая Степановича Гумилева. Я хочу просто прочитать одно стихотворение, которое мне очень нравится. Я вообще люблю его поэзию. Орел летел все выше и вперед. Звездные преддверия, был прекрасен царственный полет, и лоснились коричневые перья, где жил он прежде, может быть, в плену, в оковах королевского зверинца, кричал, встречая девушку весну, влюбленную в задумчивого принца, или, может быть, в берлоге колдуна, когда глядел он в узкое оконце, его зачаровала вышина, и властно превратилось сердце в солнце, не в все ли равно, играя и маня, лазурной вскрывалось совершенство, и он летел 3 ночи и 3 дня, и умер, задохнувшись от блаженства, лучами бы пронизан небосвод, божественно холодными лучами, не зная, он летел вперед, смотрел на солнце мертвыми очами, не раз бездонность рушились миры, не раз труба архангела трубила, но не была могилой для игры его великолепная могила.